Кашель пройдет за одну ночь. Так писали в методичках фельдшерских пунктов Советского Союза, когда речь шла о сухом, надсадном кашле без осложнений. В отчетах 1950-х годов отмечали, если вовремя смягчить слизистую и снять спазм, организм быстро переходит к восстановлению. Поэтому применяли теплый обволакивающий состав. Смешивали мед, одно яйцо и небольшой кусочек сливочного масла до однородной массы. Добавляли 1 чайную ложку соды и снова тщательно перемешивали. Полученную смесь вводили в стакан теплого молока и размешивали до полного растворения. Принимали 3 раза в день мелкими глотками, обязательный прием на ночь. В наблюдениях отмечали, сначала уходит першение, кашель становится мягче, затем уменьшаются ночные приступы и дыхание становится спокойнее. Это считалось признаком, что слизистая получила защитный слой и начала восстанавливаться. И именно тогда лечение усиливали дополнительной мерой для закрепления результата, о которой подробно рассказал в телеграм-канале по ссылке в профиле.